называется этот hiking trail maroon, потому что горы эти имеют цвета maroon, как бы розоватые. И здесь озеро. Мы забираемся все выше и выше и выше. Уже начинаются участки снега. Лучше гор могут быть только горы. Ой, красота. Тяжело. Это где-то около 3000 метров над уровнем моря. Когда живешь все время в долине, тяжело взбираться. И это мы еще выбрали сегодня легкий уровень трейла. Вон там опять снег. Снег, снег. Кругом. Уже здесь чувствуется, температура падает. Становится более прохладнее. Ой. Вода лучший друг, помощник. Красота, ради этого стоило сюда подняться. Keep walking, I am keeping walking. Мы наконец-то пришли к этому озеру. Это кратер, наполненный водой. О! Мой муж, конечно, меня перефразирует, что-то там на тарабарском языке мне повторяет за мной. Look at that. Я и озеро. Я и озеро. Maroon Trail. Больше часа подъема, и мы здесь. И это этого стоило. Oh my god, yeah. Someone skiing. Кто-то катается там на снегу. Yep. Это лейк, это называется Maroon Lake.
мы спускаемся. Это нижнее озеро. Мы спускаемся назад. Откуда начали? It makes good movie. Oh yeah. Just laying down. It's just a siesta time for him. Отдыхает, лежит. Лежит, отдыхает. Сиеста там. Make you zoom out. Не двигайте. Слышно, как вода стекает с гор, снег тает, и туда все в озеро. Вот что нам на пути встречается, разливы. This is Maroon Lake, right? Yep. That's about it. Yep. Up there is much better. And this is Red Mountains, Red Rock Mountains. Это знаете что? А это туалет вообще-то. Вот так вот. Сплетено с природой. Выход из туалета. О, какие цветочки, похожи на ландыши.